и сегодня будем обить плакат. Вот такой. У меня тут все подготовлено. Сейчас быстро его вырежем. И всё, мы уже его вырезали. И сейчас будем клеить нас. Ну, я уже знаю, какое место. Я вам потом покажу. И вот я уже перекрепила І зараз будемо ставити вот стара Элен і вот я вже повісила його на шкаф. Вот наш шкаф повісила. Ось такий він. У мене стара Еле. Якщо я на неї підписана, це буде на оце там в В записах там будет написано. этот канал. И сейчас вот такая у меня получилась плакат. Так, вот такая у меня. Не очень нравится результат. Прям очень. Он такой и красочный. И очень подходит. К Стар Эллен. Мне очень нравится. И это еще не все вот такие у меня Зирочка. Месяц Зирочка. И месяц Мы не будем на вот такие скотч клеить, а будем на вот такой прозрачный. Я его сейчас принесу. И вот скотч у меня большой. Я зарубила вот такую татушку. Там много чего. сейчас мы его так, сделаем чтобы что оно сейчас будет висеть оттуда. Вот так у меня получилось! Вот такие красивые звездочки. Конечно, почти не видно, что они желтые. Ну, они так желтые. Вот так. Это как... Я вот такие звездочки... Я такими я Найдусь мне нравлюсь. А я к вам. Пишите в комментариях. Вот такой у меня плакат. И вот такие зерночки. С месяца. Это самый лучший канал у свете. Его очень люблю. Я там каждый день на него заходю. Он очень интересный. Вам тоже советую. Если хотите тоже посмотреть на канал. Стар Эйлин. Mm -hmm. В запахсах будет ссылочка на ней. И потом перейдете и там глянете. Цыка канал. И тогда до встречи, мои подписчики. До встречи. Всем пока. -пока.